Новость Святой. Как же его разумеете, Слава Точне? День города для города, который расположен в периферии Киевской области, с одной стороны, и в центре мира, с другой стороны, адрес у нас может быть такой. МАГАТЭ, Чернобыль, значит, АЭС там. И дальше фамилия. И э, корреспонденция придет по адресу. Так вот, это, естественно, важное событие, потому что, несмотря на то, что сколько времени угасает интерес к этим местам. Тем не менее, они настолько отдаленные от цивилизации, что всякого как, такого рода события, как вот День города, который у нас был организован, жителями воспринимается, конечно же, с энтузиазмом, как минимум. И это относится и к процессу планирования, и к процессу подготовки, и к процессу, собственно, проведения этого праздника. Ну и знаете, как бывает очень часто, на периферии активность масс в такого сорта мероприятия гораздо выше, чем в центре. Там люди устали от трамваев, троллейбусов и так далее, а здесь ну, немножко легче. Ридным место бывает для людей не только потому, что она тут народилась и живет. Ведь чувствуется на самом деле в что ты тут свой, ты необходимый. В городе живут представители 28 национальностей. Все они граждане независимой Украины. Все достойны жизни щедрого и справедливого. Ну, я так думаю, дети тоже яркое остается впечатление от фейерверка и от того, что вот было, дети танцевали, в садиках участвовали, и потом призы поприносили домой за то, что участвовали. Так что, я думаю, нравится. Должен быть день, когда люди, все, которые строили этот город, съезжаются, вспоминают и знают, удивляются этому городу. Просто, на что как вы приезжаете, то удивляетесь ему. Славутич будували посланці майже всіх республік колишнього Союзу, а тепер незалежних країн Азербайджану, Білорусі, Вірменії, Естонії, Латвії, Литви, Росії. І про це тут ніколи не забувають. Добрі традиції живуть у цьому місті і продовжують єднати людей. Заради чего это свято? Заради життя и счастья. Заради веры в день завтрашний. Заради доброго настроения для всех. Лавутич рідне місто для багатьох. Що ж говорити про цих людей, які своїми руками зводили його? Романтики за духовним покликанням і громадяни за переконаннями, будівельники не старіють на перекір часові. Як важливо в наш час мати право ось так відкрито і чесно дивитись один одному у вічі. Мать. Завтра все разъедутся по домилках, а частинку души и сердца залишит тут. Лидия Леоныч ведет свой скромный летопы миста. Даже в больших городах, да? вот такой праздник, как у нас теплый, интересный, вот такой дружелюбный, ну даже не знаешь, как сказать, какие слова подобрать, но настолько этот праздник показывает жизни, что город нас живет и будет жить. И никакие игры, никакие слова, что бы ни говорили, этому не помешает. Прощальный донок свята. Счастливым, юни Счастливым, люби. затишне місто, Солов'їний Славутич, слава тим, хто живе тут і не бує весь світ, хто зустрівся з тобою, не наводиться зустріч і повернеться знову.